Центром композиции этого дома является роскошный камин. По индивидуальному заказу выполненная топка огромных размеров, двустворчатая, немецкой компании «Шпартерм». Горит прекрасно, никакого дыма не дает. Но еще роскошнее – это отделка портала от пола до потолка, сделанная из фаянса, изразцы, вручную расписанные русскими мастерами. Каждая такая плиточка стоит около 10 тысяч рублей, а здесь более 100 штук. Но это красиво и стоит того, чтобы тратить на это деньги.